два цвета бисера у нас есть, проволока. Ну и давайте начинаем. Значит, сразу нанизываем, набираем 5. Нет, не получается, давай, смотри. Одну набрала, да? Да. Но если так не получается, нет, вот так вот берешь проволочку и вот так. Есть. На серединку их. Здесь, чтобы ровные края делаем. И закручиваем вот так проволочку. Раз, два, три. И получается такая петелька. Так? Вот так, чтобы они... Видите? Вот так. Молодец. Еще 5 зелененьких теперь набираете. И вот так вот. Раз, два, три. И получается вот такая петелька. Теперь на одну вот такую, а 5 так же самое набираем. 5, 3 и 5. Это очень кропотливая работа. Там и делаешь. Молодец. Теперь смотри, как делаешь. На серединку и закручиваешь. Можно делать из одного цвета елочку. Ну так она получается такая, как со снегом. Надо, чтобы получилось петелек 5. Всем даю работу, а кто уже делает работу, начинает делать. Вы втроем чистите, не разрезаем. Я вот только чистим за шкуру, да? Потом я вам скажу. Ну, видишь, что да, два стакана сыпь. А вы чистите яблоки, да?
wy może z tego boku dawajcie, bo to będzie mnogo ludzi z jednego boku. Хорошо, там was есть Свята, свята, зноў свята. Каго будзем ратаваць у гэтым годзе? Паслухай, прыяцель, сёння мы змагаемся за моладзь. Будзе востра. Першы крок за намі. Учора дзяўчынка была на каляднай п'есе і моцна яе перажыла. Ха-ха-ха! Эти анёлки думают, что я так легко отпущу? Вот чорна не атрымалася. Але Свята, дрянно мне робиться, як на гейну усё погляжу. Коммерция страшная. Ніхто тут не шукає чогось справжнього. Такі гроші, подарунки, смачные. Не надо tobie громко говорить всё, хорошо? И понимаешь, там есть тоже так за быстро. Może... Акція, акція! Традиційна вігільна їжа. Тільки сьогодні і тільки у нас. За полцени. Не упускайте свій шанс. Що це так відбувається? Яны, напевно, будуть коляду з масленицей. Маслениця, Ty wybiegaешь i stajesz тут, понимаешь? A Angelina zachodzisz z tego boku i tu będziesz działać все. Понимаете? Jeszcze raz, давайте. Dziękuję Panu Bogu, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam dzisiaj i odpuści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczamy winowatym naszym. I nie wódź nas w pokusu, ale zbaw nas od złego. Amen. Błogosławi Pani Boże nasz, błogosławi Ty dary, jakie będziemy spożywać z Twojej świętej dobryni i miłosierdzia. I nauczy nas dzielić za chlebem i radością z tymi, kto ich nie mają. Raz Chrysta Pana naszego. Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego.
причинами. Пан Бог послал меня до тебя. Не ведаю того, что хочешь мне сказать. Радость на землі і у небі. Ти народиш сина, який буде збавцем усього світу. І він дасть людям любов і надію. І все це станеться дякуючи твоїй згоді. Ось я, слуга панська, нехай станеться по волі твоєго слова. Радуйся, маті, володарка світу. Заспівали пісню, що і ми.